Всем привет, это Япончик Плей. Мы играем в Warcraft сервер. Мы что будем делать? Я кому-то дал уже червоное яблоко. Пишите в комментарию. И сколько часов играть будете. Пишите, и я вам дам. Смотрите, сколько мне убийств делал сервер и клан Ген. И что можно делать? Мертишь. Смотрю, кто в новом месте. Вот такой-то стройщик лопу. Пойду посмотрю, где сколько. Уже сама полку сменю. Общее знание. Ваш профиль. 20 уже будет. 20 тысяч будет уже. Так, сколько? Это смотрю, что. Я оставлю в описании, какой этот сервер. IP и порт. Кому можно здесь? Кто есть? Дина. О, Дина. Дина. Как дела? Привет, как дела? Напишем. И ждем. Она когда меня ответит. Дина, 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 ума. О, умная защита. У меня магазин есть ТП. Что-то покупать будете. Алмазный меч стоит, игры, еще что-то. Я забыл, что там еще есть. Магазин нужен. Привет. И пишем так. Дина. Что делаешь? Что делаешь? И ждем. У вас друзья есть? Я познакомлюсь. Вы хотите? И кому можно моим подписчикам дать очарованный дом достроиваю? И что будем делать сейчас? Вот мой скин новый. Такой. Увидите такой скин? Это я буду. И мой название. Вот, Флиппер Плот. Меня так зовут. Креатив. Дина. Я пошел, только сделал Дину. Дина. Ждем она, когда мне ТП сделает. 7. Все. Какую? Дина, у тебя крутой дом. Дина, у тебя крутой дом. Напишем. Здесь это где? Это сама строила. Там что-то. Только не это. Не. Только не это.
Нет. Здесь. Так, они здесь. Блин, только не здесь строила. И здесь мой враг живет. Самый худший враг. Сейчас я Дина здесь живет гриферы. Дина здесь живет гриферы. И что будем делать? Нет, нет. Живет же гриферы. Нет. Так нет, ну и... Не знаешь ли, сколько игроков убежит старт? Во. ВП. И то случайно. Нет. Только не они. Вова и еще кто-то. Это мой дом был. Они разрушили этот дом мой. Ненавижу гриферов. Я только поставила хатерога, они пришли и все сломали, все. Из-за гриферей. Еще я не могу поставить ТРГ. Даже набираем 1000 подписчиков и 10 тысяч лайков, и я вам подарю что-то другое. Знаете что? Целый алмазный дом вам бесплатно подарю. Реально это? Реально я говорю? Реально? Вы не верите? Набирайте 1000 подписчиков, я вам сделаю подарок. Алмазный дом, зачарованные золотые елки, и все сломайте, и все заберете своим домом. Брак, пишите свои ники, я подарю вам алмазный дом. Я буду ютубером. И у меня много денег будет, что я куплю себе админку. И вам что угодно подарю. Только меня не забаните. Забанили еще. Пока ваша жизнь испорчена будет. Набираем 1000 подписчиков и все. Я вам подарю. Поняли? И еще 10 000 лайков на компьютер.
Я сейчас телефона снимаю компьютер. Не знаю, я думаю, легко будет с компьютером. Все легко будет. Да. И микрофон куплю. Вам слышно будет мой голос и все. Набираем 1000 подписчиков и все. И набираем 10 тысяч лайков на компьютер. Вот. Новый. У меня есть сейчас компьютер малюсенький, микрофон и пульт управления. Пульт мне нужен и все. Все готово. Здесь что? Это дом твой. Это твой дом. Это где? Не знаю. Это где? Это что-то здесь открывается. И да, это не забирается. Половина не сделана. Дорога. Ок, пойду с ним. Кто-то убьется, да? Да. Кому помочь, пишите мне. Вас убивают криферы, я их убью и все вещи вам дам. Вам нужно будет идти, спросите. И что делать дальше? Мне интересно бегать, думаю. Просто бегать. И нет. Закопаться. Все. Цветочки. Так. 30 секунд на перезагрузку. Фрибербот меня зовут. 10 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Вот IP сервера Worldcraft.ru, Worldcraft.ru 19135. И все, это пишите и заходите на сервер. Все, пока. Нет, не пока. На сервер и ждем вам быстро, недолго. Все, я зашел на сервер. И что будем делать? Не знаю. Сейчас что будем делать? Что же можно сделать еще? Кому помочь, пишите на комментарии ваш ник и т.п. сделать. И сколько вы играть будете? Сколько вы час играть будете? 11, 12 или вообще 1 час играть будете? Скажите, и я вам т.п. сделаю в комментариях. Все, пока. Это был Пончик для меня Плей. Все, пока.